Поприйшли. Слава нашій Україні. Здорові. Героям, Героям Слави. Це Наталочка Бойків, Наталія Івановна. От, да, це вони як сестри, сестричка Наташа і наша Камара, Тамара, пані Тамара. А зараз теж дуже близькі до релігії, дуже близькі до людей, мій друг. И Серёжин друг, и всех друг. Миша, Миша, зараз скажет, торопов Миша. Вот он скажет доброе слово. Вот и мы поедем, и обсуждаем, Сережу вот, по, Стану традиции, стороне, по традиции. Скажи, чего хотели они, чтобы э, я, я не знаю, чего они хотели во власти там, чего они хотели хотите, в политике, извините, в экономике. Они прежде всего хотели того, что они сделали сами, Чего они показали пример, что не оставаться дома, не оставаться самому, не оставаться просто с мыслями вот что-то плохо, что-то хорошо, что нужно выйти, нужно встать вместе, нужно узнать друг друга, нужно вместе что-то сделать. Петр Иванович, ну, можно сказать, не просто перенял у него вот эту эстафету, а он сегодня является человеком, который объединяет многих людей в городе. Он не дает нам сидеть дома, он не дает нам Того, чтобы что-то поменялось Мы должны это сделать Никто за нас не будет Если мы будем сидеть дома если мы будем сидеть там, то Будет так как есть Наверное еще будет что-то хуже И когда мы собираемся Вместе возле памятников Нашим героям Мы должны, мне кажется, вспоминать Именно вот этот момент Что нельзя оставаться дома Нельзя ждать, что Кто-то выйдет на Майдан вместо нас Нельзя ждать, что кто-то пойдет во власть вместо нас. Нельзя ждать, что кто-то пойдет защищать э, нас вместо нас. Э, очень важно быть вот, простыми добрыми людьми, которые приняли для себя одно решение. Не сидеть дома, а делать свою жизнь вместе со своими талантами. Поэтому спасибо вам всем, что вы здесь. Спасибо Петру Ивановичу, спасибо. что он нас собирает. О, а а словам я скажу сейчас, То, что нас никто нигде не ждет. Ни в Германии, ни в Голландии, никто нас не ждет. А мы должны доказать людям, ведь у нас КПД, мы двухметровые, сильные, умные, работоспособные казаки. Мы должны доказать, что мы живем, может, можем жить лучше. И мы это докажем. Правда, друзья мои? Да. А мы так, я продолжу вашу, ваши слова, Петр Иванович. Мы краще за них не только духовно, А ще й у нас справжнє все, справжні продукти харчування, справжні тканини, справжні вишиванки. І вони бояться нас пустити не до себе на свій ринок. І ми живемо по-справжньому, по такому, як Боженька спрятав, сказав, жінка, боже, чоловік, ми. ми, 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 да. ми да. І тому ми маємо їм довести, що ми кращі від них. Ми вже почали доводитись, різні у всьому світі. Нас знають, про нашу державу знають. Раніше казали, російські медведі, які сидять на севері, і чуби поїбають. Ми не російські, ми най... найдревніші люди на планеті Земля. Дякую всім.